привет. Я, знаете, короче, добавляю кисть ящика. То ну, как сказать, ящик. Короче, что-то типа башни, то есть, как ускорители и так далее. Сейчас. Ось, да. Ось, да. Ну и в меня есть 5000 вопросов, но особо часто играют в Дайлс. Блин, моя мышка что-то я не пользуюсь. А, так, стоп. Короче, мы сейчас подкрываем ящика. Да, ящика. Пусть не хватит выбывать, если что. И ядерку шанс 0.75%. Если мы не выпадаем ядерка, то... то я буду проходить хардкор. Ну, они там все... Короче, фаны, если тебе под одна парашют, ты используешь один раз, но сейчас мы закупим на все мои деньги. Я сейчас, по-моему, я фармлю на один головный ящик, а сейчас в все на такой такую еще один такой слабенький. Слабенько начнем, че? А, стоп, спамить нужно, теперь. ну, гранат, такая уполнить. Чё? А тут она одна фигня падает, оказывается, нежданчик. Мотов. Чему здесь? О, это очень хорошая фигня. Я кидаю, это О, это тоже хорошая. Это тоже. Я вряд ли выбью ядерку, потому что я мало что так купил. Ну, сейчас цель, ну... 10. Ну, не 10 ночи, а 10 утра. То есть два часа до 12. Ну, то есть два часа до обида. Короче, мне его не, не, не заорать, если мне выпадает ядерка. Но она вряд ли мне выпадет, я в цену верю. Стоп, я сейчас закрытым глазом буду открывать. Я интриги. Я не знаю, мне ядерка выпала или нет. Сейчас. на ну, первое я, я бачу, чтобы на Next нажать, а потом закрывать. Так, сейчас проверяем. Проверяем, проверяем. А если тут вроде ядерка, ну, это было вполне предсказуемо. Учи у нас. Это что? Это что? Это хороший фигня. Ну, это уже хорошая фигня. Я там вначале сразу же работаю докуплять. Короче, я могу попробовать сейчас позвать своих друзей. Вряд ли вы на ну, правда примут. ну хотя, блин, если видео кончится, мне же надо рабочий стол открывать и так далее. Ну ладно. Мы ну, просто вон колбач хотя бы нанометр рабочего стола. Все, все запустил. Видите, дела закончено, по факту. Я сейчас говорю, может, на хардкор, но... Стоп, so, что это пару секи башни уже добавил? О, это чеко пацан, что за бомж такой? Никого я его не бачу. Это или я древний? Или я, или всякий скин. Наверное, всякий скин Или же, Ладно, думаю, мы сейчас можем попробовать на хардкор. Чисто так, для теста. Ну сразу же это на хардкор все жестко. Эм... Ну мы сейчас э, конечно можем попробовать чисто так в теории. Но мы сейчас сами фиаговье штука я использую, и то что цей. Мы чисто протестуем, как она работает. То что вообще-то понятно типа, ну типа я их использую, допустим потому что я с думаю, конечно, хардкор пойду. Правда, я, наверное, сейчас хорошие фигни ходил. Ну, еще я цей. Эм. Буду нормально проходить новый мод. Я может с людьми попробовать, но ну, все идут на фауну, сам не надо. Ну, мне не понравилось цей, когда я проходил хороший мод. Ой, новый мотик и прошлый мод. Я даже забыл человека Опа. Чиназас, чиназас. Че я кажу такие старые моды? Так. Хороших карт особо нема. О, кстати, я новый дизайн, я целый забыл. Я на внимание набрать. А там можно быстро, а если так удобно менять. А что это не важно, карта, в принципе. Допустим, тебя вы на самом лучшем. Ну, еще тебя хороших плюс-минус. Ну, я на не она у меня зашла, за короче. Эм... Давай из это а лучше это самый сложный мод. Хотя на легкой можно будет. Но я должен цей, цей заточить. Попробовать. Так, если я не почте, я задаваю годом солдатам. Что за параша Ага. Ладно. Ага, у них есть перезарядка. Что делал Флаха? Ага. Вони не хавают бабосики. Так, что делал Грена? Ну, думаю, я пересказываю, как получится. Что Um, я сейчас думаю что баррикады поставлю 150 хп ты проходи, короче мне на тебя по барабану чисто по барабану я цей, на хардкор сможет думаю теперь хардкор еще будет легче фармить я надеюсь этика я одна что мои друзья соглашаются со мной на хардкор и все У меня есть только два друга. которые может, быть на хардкор. Ну, Ну, здесь есть шансы, что здесь будет вряд ли. Потому что одному не очень нравилось это А другому тоже не нравилось даже это Ну, может, и нравилось, и я не знаю. Так, стоп, чего я фермин качаю? Ой, я что-то засыпаю. На ходу прям. Ага, то где мы сейчас ч мы делаем? Мы делаем ось так. Сразу же новый ставим. не нахавать бабка. Ну, вони нахавают деньги. Тепер вообще шедеврально. Ещ вони лучше думать, чем годин солдат, допустим. Ну ладно. Может и хуже, но вони цей. Ему може налегке помочь, если. У меня просто... Ух ты, нифига. У меня просто это еще есть там. У... тех не получше. Ну, кстати, вон, так ящик это вполне стоит 750, это нормально. Я там за 300, это я типа в кого полный, его буду куплять. Так, себе. Ну, лучше, что есть подороже купить, там, выгони. Если, на, ну, вообще, для тех, кто новый в ТДС, Вся фигня будет вполне полезна. Ой, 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 ой. Лаха. И Грена. Блин, я, я и икры вокруг что-то. То есть еще поставлю. Но на тем долго прожить не можно. Не цены, в короче тему. Так, ускор. Блин, это а порошлось точно. А стеки бомжи жесткие. Короче, я уверен, что можно. Короче, фигня хорошая. Я за в такую фигню. Одоб, одобрено. А я можно какой-нибудь баррикаду, допустим, убрать? Чисто так для теста. Я тебя можно убрать? Нет, я тебя... Табе... Ну, может, якось и можно убрать и я не знаю, как. Ты можешь, пожалуйста, брать домой обратно в инвентарь? Спасибо. Так. Ну, я уверен, это что я на инженера буду фармить. Там может даже хардкор там как получится пройти, из-за их. Там в моем 6 или 7 детей денег дают. Ну, вполне там, вон, вон, так себе, там я дерку так себе выбрать ну, вон, так себе, вон, короче, так себе, ну но и норм. Короче, вот такие, сами слабенькие, вон, вполне норм, ось. ну, все равно фигня, допустим, для сложных модов по типу пиццопати, фаун, так себе, думаю. Ну, я так думаю, все не факт, не факт. Ну, у меня может получиться не сыграть. В мене вопрос, а воно будет, а если на ботов... Ой, блин, как ботов-боссов работать? Я, короче, до скидка сразу хочу... О! Что, на них буде работать. будет работать? На всех буду. Ну, наверное, да на боссов буду работать в или нет? Он их буду ослеплять. Буду или нет? Не знаю. Блин, мы тихая думаем тихо -то ваша, я то того что я что-то тихо сейчас балакаю. Но я не знаю, что они будут ослеплять или нет. Да, прокачал, успев. Ну я прошу, и раз цей Сразу из-за того, что. Так что я делать буду сейчас? Я думаю, пособлюсь и фигню. Она будет фигачить. Ой, ой я а такие есть. Я хай... в прошлый раз внимание На наброшил. Ну, как сказать, мой я. Или их реально на или нет, я не знаю. Чтобы я модельку поменяла, нет, со мне показалось. Блин, я сейчас должен скоро качать. Ну, мы, я, короче, проверим, еще плохо работает или нет. Ну, если работа, то это все вполне хорошо. Потому что такой сик можно будем учить. Ну тупо. Типа... Помню, я как на раз цей финя кое-как спасла, типа машинка, милитрибейс. Короче, мы играем на мол, му... ну супа давно. Мы играем на мол, с моим другом. И короче там босс почтишь прохода. Ну, типа, мы такие были, если что так себе, но ну, мы новичком было. были. И там, короче, проходы вин. Ну, молотен босс. И там тупо машину в последнее время выезжа. Че это где есть фигня танк, типа? Ч вы делает? С этим мне хана. Так еще оси, да. Короче, скорее всего, если я опять тупашу, или это реально тяжело. Для карта фигня. Ну карта вполне норм. Я в тобой не верю, но ты постарайся что-то сделать. Так. Если ты ничего не сделаешь, это база на орган. Стоункс. А, так мы не хана. Так вообще я стараюсь. Ну, 200 монет за 15 волн так себе достижение. <звук> <звук> Вроде бы к субботу, но спать все равно хочется. Не знаю, вообще-то, настолько. Так ч вообще хорошее? Так что ну, иногда сейчас показывается. А, это типа, по на 50 тысяч урона наносит Так себе финюшку. Хотя на великой дистанции, ну я как сказать, так себе. Допустим, на мод, там же думаю хорошо хорошо так поможет, ну. Чем онаилась? Копиня есть она. Думаю, хорошая, получится, вы думаю. Но я понимаю, она короче вся с фигня. Хотя как мало-мало мол, того Так мы же на то не будут бесполезны. Ну, то напал стройка Но Я знаю ее, я как будто напал в реальной жизни. Ну я вижу. Я как сказать, больше бачу. Бачу, бачу не в реальной жизни, а на видео. Ну, там, короче, вообще все зажигалось. Типа зажигалось. Хотя, все, в принципе, можно и понять. Ну, сейчас, вот сюда. Здесь и фигни. Вот сейчас аэрострайк. Все, короче, типа, я машинка. ракачней Ну, там на максимум, допустим. Что-то типа такого, я так думаю. А, 6 бомб по... Стоп, они... 6 бомб, бомб типа суммарно наносят 100 урона. И одна бомба 100 урона наносит. Я а, хожу зачет Так себе Так, так ящик на да, 750 стоит. Ця одна карточка на фалан еще 50 гривен. Ну, 50 долларов. Ось траппер. Так, вполне я сейчас для теста можно на карткоре их затестить. Но мне жалко. Я жмут. Я нафиг за все эти деньги купляю всю фигню. Короче, мы подавались я наработать, конечно, на УСИ, но я потом... Ну, я могу, короче, потом я... Ну, покажу, как работать у все остальные. Да. И затем мы просто ждем, кого мы не будем на лень делать. То есть, я обязательно попробую в сделать еще. Не спрашивайте, что так видео быстро вышло. Ну, факт, что оно выйдет, может, я его и перезапишу, я не знаю, как мне чуть. Потому что у меня иногда микрофон может пашить. Ну, короче, я обязательно затащу все потом, попробую выбить ядерку. Я не буду использовать так чисто для коллекции. нафиг у меня такие выбывать. Но я е сейчас не буду выбывать. Я сейчас думаю. Ничего не буду делать. Ладно. О! Блин, я типа по дискорду собирался что-то. Он меня обманивает. Я, я серьезно, если что, мы на Дискорд порешусь, сегодня. Да? Ну ладно. Так что пока. Да ну ё надо звонить. Так что пока.